Get Movies – канал для всей семьи. Они чинят изнутри утюги, моторы, телефоны, MP3, прочие приборы. Без них часы не ходят. без них не светится вид. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. Кофеварка. Дим-Димыч, привет! Собрался в школу? Ага, а ты? А я сегодня Масе помогаю. Еще 3 пациентов? Ну когда же я это все успею? Мне новое оборудование получать и еще занятия по обмену опытом проводить. Ох, ну ладно, что-нибудь придумаю. Доброе утро. У кого доброе? А у кого сегодня дел выше крыши? Так, сегодня меня спасет только чашка кофе. Ну вот, не хватало еще и опоздать. Кофеварка начала самоочистку. Нужно подождать. Ну давай уже, ну! Ты будешь работать или нет? Бедная кофеварочка! Бедная мама Дим-Димыча! Работай! Включайся же ты! Да что же за день такой сегодня? Мам, ну ты чего? Давай я попробую. Все, не могу больше. Надо помочь! Надеюсь, там ничего не сломалось. Отвлеки маму, мы все наладим. Мам, а если кофеварка прямо сейчас заработает, то твой день будет спасен? Угу. Раньше кофеварки только грели воду и пропускали ее сквозь молотые кофейные зерна. Устройства нового поколения чаще называют кофемашинами. Они умеют намного больше, даже чистят сами себя от накипи. А еще варят кофе нужной крепости, добавляют молоко и сахар и, главное, измельчают зерна прямо перед заваркой. Нажмешь кнопку, и свежий кофе готов. А запах... Главное обращаться с кофеваркой по-доброму. Тогда она постоит и сама заработает. Не говори ерунду. Сначала перезагрузим. Симка, разомкни и замкни тот контакт. Ну вот, а я что говорил? Кофеварка не живая. Это просто железяка. Тогда почему ты ее ударила? А вот если ее погладить... Она заурчит. Слышишь? Ей нравится. Кофеварка, подмигни, когда будешь готова. Сигнал на дисплей. Видишь? Она отвечает. И правда, как живая. Ну, кофеварка, вари. Не может быть. Та-дались! И маленький сюрприз. Только не выдай нас. Не понимаю. Как это? Просто правильное обращение с техникой. И вот результат. Волшебный вкус кофе первыми оценили арабы. Поэтому его самый известный вид называется арабика. Кофейное дерево растет в разных концах света. В горах, где тепло и влажно. Ягоды кофе плотно-плотно усеивают ветки. Правда, для приготовления напитка нужны не ягоды, а только их зерна. Их обжаривают и измельчают, а потом добавляют горячей воды. Разные народы пьют кофе по-разному. Горячим или холодным, с сахаром, молоком, мороженым, корицей, имбирем, даже с солью и перцем. Говорят, что кофе бодрит и помогает справиться с усталостью. Правда, пить его надо в меру. Дим-Димыч,
Ты просто волшебник. Она поверила. Удивительно. Я не думала, что какая-то кофеварка так тонко все чувствует. Бедная, прости меня. Это еще что? Когда с ней обращаются по-человечески, она даже спеть может. Ах, мой милый Августин, Августин, Августин. А слышится же такое? Ты меня совсем заколдовал, Дим Димыч. Я пойду. Августин. Ах, мой милый Августин. Ты чего запела? Извини, увлеклась. Да, я тоже. А спой еще раз песенку. Ах, мой милый Августин, Августин, Августин. Ах, мой милый Августин, все прошло. Чтобы настоящим стать, Профессионалом фиксик должен много знать. и уметь немало. У фиксиков есть школы и университет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. Вертолет. Это очень важное дело. Я успела? Ой, девочки, прям не терпится. Начнем. Привет! Откуда у вас вертолет? Его чудаком выбросил, а мы починили. Полетели с нами. Не можем, у нас дело. Какое? Важное. Летайте в другом месте. Конечно, конечно. Продолжим. Прекратите! И нам мешайте! И сами свалитесь! Сажайте вертолет! Мы не можем! Но вы же им управляете! Нет! Наш пилот Игрек! Игрек, вперед! Главное в вертолете – это пропеллеры. Самый большой из них – несущий винт. Когда двигатель его раскручивает, винт, вращаясь, отталкивается от воздуха с такой силой, что поднимает вертолет вверх. Конечно, вертолеты летают не так быстро, как самолеты, но зато они могут легко сесть на крохотный клочок земли. А еще вертолеты умеют подолгу висеть в воздухе и даже летать задом наперед. Поворачивай налево! И выше! Игорь, ладно эти бестолковые, но ты-то понимаешь, что это опасно? Сажай! Сейчас! Это же удивительная винтокрылая машина! Еще Леонардо да Винчи рисовал такую, а я ей управляю! Вообще ты молодец! Такой ас за штурвалом. Умный и храбрый. Такие нравятся девочкам. Да, я такой. Ну и молодец. Сажай. Игрек! Стена! Готовься! Будем прыгать! Как же я? Фаер где? Здесь! Вы могли разбиться. И если бы не мы... Если бы вы не отвлекали нашего пилота, все было бы хорошо. Настоящий пилот не должен отвлекаться. И он сначала долго учится летать на тренажере. Так, Игрек? Ага. Ну, у нас такого нет. Секундочку.
вертолеты, поезда, даже обычные автомобили. Это сложные машины, и управлять ими непросто. Засмотрелся в сторону, и аварии не избежать. Поэтому будущих пилотов, машинистов и водителей долго учат теории за партой, а потом учат летать или ездить по рельсам на специальных тренажерах. Вот, например, точная копия кабины самолета, только без крыльев и вместо стекол экраны. Потянул за рычаг, и кабина поворачивается так, как будто ты взлетаешь. А на экранах под облаками бежит земля. Аж дух захватывает. Таких тренировок должно пройти очень много, прежде чем пилота пустят за штурвал настоящего самолета. Пилотный тренажер готов! Ух ты! Чур, я первый тренироваться! Полети, Олег! Дети! Правда, Игорек? А я только одним глазком посмотрю. Что они там делают? Так, мало ли что. Подождите! Сейчас моя очередь! Мальчишки, ни капли серьезности. Кстати, о серьезности. У нас ведь очень важное дело. Точно! Вот не знаю, куда их прикрепить. Может, на помогатор? Очень сложная задача. Да, не то, что у этих мальчишек. Да чего же фиксики маленького роста? Мам их и через очки Разглядеть непросто. Они такая мелочь, что их почти что нет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. Зубная паста. Космическая еда готова! Ракета тоже! Кто полетит к Солнцу? Я! Поехали! Герой! Дим Димыч! Ты не видел? Вот она, Ты чуть не сорвал важный эксперимент. мирового, космического значения. Вы о чем? О тестировании новейшей зубной пасты. Я буду чистить ей зубы. А я, как стоматолог, буду за ними наблюдать. Так что эту пасту не трогай. Класс! И как теперь к Солнцу лететь? Странно, паста детская. И что? А тестировать ее будет папа. Правда? А почему не я? Мам, а давай я буду пасту тестировать. Нет, лучше папа. Он человек ответственный. Я тоже человек ответственный. Ну-ну. В комнате не убрал, Я не успел. цветок не полил, Забыл. а зубы чистил. Да, целую минуту. Зубы нужно чистить 2 минуты. Утром и вечером. Ну вот. Отличная паста! Чтобы зубы никогда не болели, за ними нужно тщательно ухаживать. Чистить их зубной щеткой и пастой. Зубная паста удаляет остатки пищи, убивает вредных микробов и делает зубы крепкими, здоровыми и красивыми. Паста должна быть в каждом доме, причем у взрослых своя, а у детей своя. Детская паста, полезная и безопасная для их зубов. Вот так, каждому возрасту свою пасту. Димыч, не трогай! Это же для эксперимента! Я только понюхаю. Ну как? Жвачкой пахнет. Эй! Я цвет посмотрю и все. Ты что, эксперимент сорвать хочешь? Положи пасту на место. Ты опять?
носу. Что, если ты... А вы знаете, как правильно чистить зубы? Проверим. Берем зубную щетку и споласкиваем ее водой. Выдавливаем пасту на щетку немного. Шарика с горошину достаточно. И раз. Чистим зубы снаружи, вверх-вниз. 2. Теперь изнутри. От десны к краю. 3. Открываем рот шире и чистим дальние зубы, которыми вы обычно жуете. Вперед-назад, вперед-назад. И так 2 минуты, не меньше. Все, теперь нужно хорошо прополоскать рот и щетку. Да-да, она тоже должна остаться чистой. И, пожалуйста, не ленитесь. Чистите зубы 2 раза в день, и они будут в полном порядке еще много лет. Мам, пап, смотрите, я все сделал. Молодец! И зубы я обещаю чистить правильно, когда надо, сколько надо и Как надо? только разрешите мне участвовать в эксперименте. Пожалуйста. Но не знаю. А я думаю, можно. Но Что? есть еще пенка для зубов. Кто ее протестирует, а? Я! Герой. Сколько мы его уговаривали правильно чистить зубы, все без толку. А нужно было просто заинтересовать. Идея с экспериментом гениальна. Мы день Димычу про это расскажем? Да ты что, нельзя прерывать эксперимент. Да чего же фиксики маленького роста? Мам их и через очки Разглядеть непросто. Они такая мелочь, что их почти что нет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. Кормушка. Слышите? Что? Вот опять. Это за окном. О, птичка. Красивая. Ага, только грустная. Сейчас я ее распишу. По-моему, ей не смешно. Ой, замерзла, наверное. Да она есть хочет. А может, сделаем для нее кормушку? Ты знаешь, как она делается? Нет, но мы с тобой знаем, кто знает все. Зимой под снегом птичкам очень непросто отыскать себе еду. Поэтому люди приходят им на помощь и делают маленькие домики, куда насыпают корм. Эти домики так и называются – кормушки. Кормушки бывают деревянные, пластиковые, даже из простого пакета от молока или сока. Сделать такой домик своими руками очень просто. Но это только полдела. Главное, не забывать подсыпать туда вовремя корм. Ну что, начнем? Кормушка готова! А что мы в нее положим? Есть идея. Гриша, я птички немножко отсыплю. Тебе же не жалко? Разве Гриша
Гриша жадина? Гриша жадина! Надо уметь делиться. Гриша жадина! От тебя не убудет. Убудет! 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 Ого! Их теперь 2! Ешьте! Тут на всех хватит. Гришу жалко! Гришу жалко! Давай его сюда принесем. Устроим птичий ресторан. Ты зачем птичек прогнал? Мы кормушку для них делали. Улетай отсюда. Ай! Тут голубь наших обижает. А ну, кыш, кыш! Теперь его не прогонишь. Это мы еще посмотрим. Ага. Так тебе и надо. Маленьких обижать нехорошо. А больших обижать хорошо, по-твоему? Голубь же тоже есть хочет. Хочет! Хочет! И что? Что? Зимой красиво, но очень холодно. Животные готовятся к этому суровому времени по-разному. Некоторые птицы собираются в стаи и улетают в теплые края, можно сказать, на курорты. Белки, хомяки, бурундуки запасают орехи, грибы, шишки. Не у каждого человека найдутся такие богатые кладовые. А барсуки и медведи сами наедаются с осени впрок и ложатся спать на всю зиму в берлогах и норах. И рыбы тоже спят зимой, только на дне рек и озер. Лягушки, змеи, даже осы зарываются в землю. А вот у зайцев, лис и волков отрастает пышная шерсть, которая спасает их от морозов. Хотя с едой им приходится туго. Это твоя кормушка, а новая для маленьких. Эй, ты опять за свое? Так бы и сразу. А сюда уже, наверное, никто не вернется. Вот они. Вернулись! Ну вот, все сыты и довольны. Тырыщ! Тырыщ! Я недавно их видал, Не поймал лишь малость, только папа мне сказал, просто показалось. Поймать их невозможно. нельзя напасть на след. А кто Такие фиксики, большой-большой секрет. А кто такие фиксики, большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. Посудомоечная машина. Не догонишь, не догонишь. Все веселитесь. Никаких забот. Да у нас забот побольше ваших. Ха, оно и видно. Спорим? Мы ваши дела делаем, а вы наши. Кто не сделает, тот выполняет желание. У нас посудомоечная машина не работает, а вы со своими глупостями. Погоди. Спорим. Поломку найдете? Легко. А где? Ха-ха. Теперь вы взрослые. Вот и ищите. Только аккуратно. А вы, дети, в школу. И ведите себя хорошо. Знать бы еще про эту посудомойку что-нибудь. Главное в посудомоечной машине — это разбрызгиватель, похожий на пропеллер. Когда насос закачивает воду, она нагревается и смешивается с моющим средством. Под ее сильным напором пропеллер начинает крутиться с такой скоростью, что вода хлещет из отверстий и смывает с тарелок и чашек всю грязь. Да так аккуратно, что посуда остается не только чистой, но еще и целой. Это родительское собрание? Нет, это эксперимент. Сегодня я Симка. Я Нолик. Итак, кто готов
Сказать, что мы изучали вчера. Симка, Вчера? Ой, забыла. Садись, 2. Угу. Думаю, поломка в управлении. А может, вода закончилась? Не спорь со старшими. Все в порядке. Тут тоже. Давай сами посуду вымоем. Но это же нечестно. Никто не узнает. Зато посуда чистая, а мы победители. А у нас все готово. А почему индикаторы не горят? Наше дело чинить. А вы что сделали? А вы-то сами в школе были? Конечно. я, то есть ты, 2 получила. Вот спасибо. А с Дим Димычем играли? Мы с людьми не общаемся. Дим Димыч наш друг. Так что или играете, или вы тоже проиграли. Тогда 2 раунд. Первая посуда появилась примерно 7000 лет назад. Первобытные люди делали ее из камня или дерева. Удобной емкостью для пищи служили плетеные корзины, обмазанные изнутри глиной для прочности. Однажды одна из таких корзин попала в костер, и чудо! Дерево сгорело, а глина, наоборот, стала твердой, как камень. Так была изобретена глиняная или керамическая посуда, которой пользуются до сих пор. Потом появилась стеклянная, металлическая, чугунная посуда. Знатным людям подавали еду на серебряных или золотых блюдах. Да и сейчас посуда – это не только удобство, но еще украшение любого дома. Все, бесполезно. Пошли сдаваться. Симка, а почему эта кнопка кривая? Она залипла! Нолик, ты нашел поломку! Не зря я с ним мучился. Трищ! 1, Папус, 2, мы все починили! 3, Вы с Дим Димычем? 4, Думали, что мы сдадимся? Ха! 5. И кто теперь победил? Я иду искать. Предлагаю ничью. И всем по желанию. Хотим? Исправь мою 2. А вы доиграйте с Дим Димычем. Запросто! А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет.